Вас приветствует информационная служба канала БТБ в студии Виктория Третьяк. Центральная избирательная комиссия уже обработала более 80% электронных протоколов с участием участковых избирательных комиссий. Согласно этим протоколам, в парламент проходит 6 партий. Более детально расскажет наш корреспондент Виктория Попович. Она сейчас работает в ЦИКе. Виктория, здравствуй. Ждем от тебя подробностей. Доброе утро, Вика. В центре сберкоме обработали уже 83,87% электронных протоколов по партийным спискам. И согласно полученных данных, продолжает лидировать партия Арсения Ценка, «Народный фронт». Они набрали 22,2% И всего на 0,4% отстает блок Петра Порошенко. Почетное третье место заняло объединение «Самопомощь» с результатом 10,96%. Немного ниже показатели у полицилы и оппозиционный блок. Они набрали

за. Ну и закрывает список партий, преодолевших 5 барьер объединения Батьевщина. Их результат 5,7%. Похоже, что вопреки прогнозам экзит-полов, полетели свобода не удастся попасть в парламент. Они не добирают всего 3 для преодоления 5 барьера. Уже можно и проанализировать региональное предпочтение украинцев. Так, блок Петра Порошенко пользуется наибольшей популярностью в Винницкой, Закарпатской, Николаевской, Одесской и Сумской области. За Народный фронт голосуют в Волынской, Житомирской, Ивано-Франковской и Хмельницкой областях. А вот поддержка украинцев в Львовской области и в столице позволила самопомощи взобраться на третье место. Оппозиционный блок традиционно пользуется популярностью на востоке Украины. А за радикальную партию Олега Ляшка голосуют в основном на Чернигивщине. Ну а электорат ЗУД Юлии Тимошенко сосредоточился в Центральной Украине. Что касается протоколов по одномандатным округам, то их в ЦИК, в ЦИК обработали уже более 83%. Так, от президентского блока в парламент попадает 65 человек, а от Народного фронта 16. Остальные мажоритарщики в основном самовыдвиженцы. Сегодня в ЦИК планируют закончить обработку всех 100% электронных протоколов и с 11 утра тут начнут беспрерывно принимать оригинальные протоколы от округов с, с мокрыми печатками. Ну и напомню, что окончательный результат выборов народных депутатов ЦИК должна установить до 10 ноября включительно. На этом у меня все. Спасибо, Виктория. Напомню, с нами на связи был, была наш корреспондент Виктория Попович. Наблюдатели от Европарламента высоко оценили прошедшие выборы в Верховную Раду. Об этом они заявили накануне в ходе встречи с президентом Украины Петром Порошенко. Председатель делегации Андрей Пленкович поздравил главу государства с успешным и демократическим проведением голосования. Миссия наблюдателей Европарламента отметила, что выборы прошли, цитата, в полном соответствии с украинским законодательством и международными стандартами. Петр Порошенко, в свою очередь, выразил надежду, что новое правительство ускорит проведение реформ. Также президент обратился к депутатам Европейского парламента с просьбой ускорить ратификацию соглашения об ассоциации между Украиной и ЕС в своих странах. Я счастлив признать, что это были одни из самых прозрачных выборов в нашей истории, парламентских выборов. Я думаю, они были для нас еще одним испытанием, которое Украина успешно прошла. Испытание на демократию, на открытость, на свободу. И я прошу вас, возможно, ускорить процесс ратификации соглашения об ассоциации в ваших странах. Это был бы также жест важной поддержки Украины в этот период. Президент Украины провел телефонный разговор с вице-президентом США Джозефом Байденом, который высоко оценил действия Петра Порошенко, поскольку они обеспечили демократичность выборов в Верховную Раду. Вице-президент США отметил, что решение провести волеизъявление в такое непростое для страны время вызывает восхищение. Джозеф Байден также добавил, что Украина нуждается в реформах, и эта работа впереди. Петр Порошенко, в свою очередь, поблагодарил Соединенные Штаты и лично Джозефа Байдена за поддержку Украины и сообщил, что его дальнейшие усилия будут сосредоточены на мирном процессе и содействии реформам. Кроме этого, собеседники обсудили визит вице-президента США в нашу страну в ноябре. Петр Порошенко и Джо Байден выразили надежду на продуктивный диалог для мирного процесса на Донбассе, поддержку реформ, экономическую помощь и сотрудничество Украины с МВФ. Также состоялся телефонный разговор президента и президента Украины и президента Польши. Бронислав Комаровский поздравил украинского коллега, коллегу и народ Украины с проведением свободных и открытых выборов, которые, несмотря на сложнейшие условия, подтвердили приверженность государства демократическим стандартам. Президент Польши также отметил, что результаты этого голосования открывают перед Украиной перспективу глубоких реформ, которые Польша готова всячески поддерживать. Петр Порошенко поблагодарил Бронислава Комаровского за поддержку и выразил убеждение, что новое парламентское большинство обеспечит реформы и европейскую интеграцию Украины. Президент Комаровский пригласил президента Порошенко посетить Польшу еще до конца этого года. Глава украинского государства поблагодарил за приглашение и выразил надежду, что парламент Республики Польша вскоре ратифицирует соглашение об ассоциации между Украиной и ЕС. Россия признает парламентские выборы в Украине, будет вести диалог с правительством и коалицией. Об этом заявил министр иностранных дел России Сергей Лавров. Политик уверен, что Москва сможет договориться с ведущей силой украинского парламента блоком Петра Порошенко. По его словам, он является партнером России и президента Владимира Путина по минским договоренностям. Лавров отметил, что президент Украины неоднократно подтверждал свою приверженность выполнению этих договоренностей. Глава российского МИДа уверен, что новое украинское правительство будет включать в себя политиков, поддерживающих курс президента по восстановлению мира. Напомню, ранее Лавров заверил, что Россия не будет выполнять требования Запада. Министры обороны США и Украины Степан Полторак и Чак Хейгл обсудили американскую военную помощь. Главы оборонных ведомств обсудили этот вопрос в телефонном разговоре. Министры рассмотрели все виды помощи в сфере безопасности, которые могут предоставить Штаты для обеспечения оборонных нужд Украины. Украинцы выбрали амбициозный план реформ и европейский путь. Об этом заявил генеральный секретарь НАТО Йенс Столтенберг. Он выразил удовлетворение в связи с решительностью, с которой украинские граждане поддержали политический процесс, основанный на демократических ценностях. На этих выборах, отметил он, Украина выбрала уважение к правам человека, а также верховенство права. Генсек НАТО также выразил сожаление, что многие украинцы не смогли принять участие в парламентских выборах. Политик заверил, что Альянс продолжит поддерживать суверенитет, независимость и территориальную целостность Украины. Генсек ООН осудил действия боевиков, которые блокировали голосование на парламентских выборах в Украине. Пан Гимон возмутился, что пророссийские боевики мешали украинцам реализовать свое конституционное право. Несмотря на это, глава ООН уверен, что эти выборы способствуют стабилизации ситуации на Донбассе. Пан Гимон призвал украинскую власть и далее придерживаться минских соглашений. Он также заявил, что парламентские выборы в Верховную Раду прошли организованно и спокойно. По его словам, своим волеизъявлением украинцы продемонстрировали желание жить в единой и неделимой демократической стране. И пока центральная избирательная комиссия подсчитывает голоса украинцев, эксперты подводят первые итоги социологи комментируют явку, политологи предварительные результаты голосования. Явка на вне очередных парламентских выборов составила 52,42%. По данным Центра избиркома, наиболее активными были избиратели во Львовской области. Это 70%. В Тернопольской 68% и в Волынской области почти 65%. Самая низкая явка зафиксирована в Донецкой и Луганской областях – чуть более 32%, а также в Одесской – почти 40%. В Киеве проголосовали более 55% избирателей людей, которые приняли участие на выборах на юго-востоке Украины, значительно меньше, чем 50%. Явка общая, даже если взять за основу эти цифры, которые на сегодняшний день есть, она вытягивается в районе 50% только за счет западной и центральной Украины. По мнению политологов, эта цифра вполне удовлетворительная, ведь явка на парламентских выборах всегда была ниже, чем на президентских. Явка очень хорошая, 52 процента, учитывая условия, в которых мы живем, учитывая, что сразу из 100 процентов мы должны отнять 13 процентов людей, которые не могли проголосовать в Крыму и в оккупированных регионах Донбасса. Политологи также отмечают, что СБУ вместе с другими правоохранительными органами удалось обеспечить безопасный ход выборов в каждом округе от запада до востока. Благодаря этому почти все избиратели смогли спокойно проголосовать. Теперь главная задача – обезопасить результаты. И самое главное – сохранить результаты этого голосования. То есть мы все понимали, что даже в течение того самого светового дня, пока там, значит, с до шло голосование, это было для системы безопасности и правоохранительной системы только первая, не главная часть. Подводя первые итоги, главным и принципиальным результатом неочередных парламентских выборов эксперты называют доверие украинцев к нынешней власти. Так, по предварительным данным, за партией правящей власти Блок Петра Порошенко и Народный фронт проголосовало около 45% избирателей. На самом деле, вот такое голосование и за блок Порошенко, и за Народный фронт. На самом деле такое голосование из за блок Порошенко, и за Народный фронт ⁇ это запрос не на конкуренцию между партиями, а на сотрудничество. Обращаю ваше внимание, что значительная часть избирателей, проголосовавших за Народный фронт, это люди, которые доверяют Порошенко и Ценюку одновременно. Это те, кто голосовали за Порошенко на президентских выборах. И фактически это сигнал президенту и премьеру о том, что они должны сотрудничать дальше. Такие результаты политологи назвали кредитом доверия, которым не должны пренебречь ни президент, ни премьер-министр. Ведь если они повторят известную ошибку предыдущей власти и сделают ставку на конкуренцию, то проиграют оба. А если будут сотрудничать, то смогут добиться успехов, особенно в реформировании страны. Тамара Каноненко, Сергей Савчук, БТБ. Президент Украины Петр Порошенко подписал указ о создании совета по вопросам судебной реформы, сообщает пресс-служба главы государства. При этом президент подчеркнул важность формирования судебной системы, которая будет отвечать европейским стандартам и пользоваться неоспоримым доверием граждан. Проведение этой реформы также является одним из обязательств Украины в рамках соглашения об ассоциации с Евросоюзом. Ну и пока на этом все, далее о том, какие события ожидаются сегодня в Украине и мире. Еще увидимся до встречи. Агентство моделирования ситуации проанализирует прошедшие выборы в Верховную Раду. Расскажет, где, возможно, имели место признаки манипуляции с избирателями, а где манипуляции с бюллетенями. Выборы прошли, а война продолжается. В Киеве состоится благотворительная акция, в ходе которой соберут средства для помощи украинским бойцам в зоне АТО. Генеральный секретарь НАТО Йенс Толтенберг выступит в Брюсселе на мероприятии, организованном Германским фондом Маршала, который был основан во время Холодной войны для объединения Европы и США. Он собрал журналистов, преподавателей, политиков, преданных принципам атлантизма.